вышла. Нужно поскорее найти выход. Твою же... А что за черт? Надеюсь, он ничего не заметит. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. А? Так, погоди-ка. Проклятие. А что за... Твою же... А что за черт? Нога! Что там шумишь?
Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте.